А чтобы вручить повестку столичному депутату от КПРФ Екатерине Ингалычевой, сотрудникам полиции пришлось более 2 суток караулить ее у здания Мосгордумы. Внутри силовики не имели права попасть, и в документе, не указав номер статьи, по которой они намерены привлечь Ингалычеву, в своем фейсбуке она написала «Свобода». Рапунцель позволили выйти из замка Мосгордумы. Благодарю всех и каждого, кто участвовал, помогал и поддерживал, и вызволял меня, написала Ингалычева в Facebook. Прямо сейчас с нами на прямой связи Екатерина Ингалычева, депутат Мосгордумы от КПРФ. Екатерина, здравствуйте. Расскажите, чем закончились ваши приключения и вот это вот двухдневное, если не ошибаюсь, заточение в здании Московского парламента? Здравствуйте. Ну, к сожалению, еще не закончились, потому что вручили мне повестку, и, соответственно, теперь нужно явиться в ОВД, и что меня там ждет, я, честно говоря, не знаю. Но вот как ее пытались вручить, действительно, перекрыв все входы-выходы Мосгордумы и карауля круглосуточно, вот это, конечно, удивляет. При этом, как вы оцениваете то, что происходит с вашими коллегами по партии? Сегодня утром мы видели, как оказывается, во всяком случае, давление на Сергея Обухова, избранного депутата Госдумы, и на муниципального депутата Цукасова. Что это вообще, по-вашему, такое? И чем это может для участников этих акций 20-25 числа закончиться? Ну, что это такое? Это, на мой личный взгляд, это давление, учитывая тот факт, что КПРФ не признает итоги выборов по электронному голосованию в Москве и занимает такую жесткую позицию. Вот, на мой взгляд, это за это такое давление. Ну, а статей «Единая Россия» напринимала так много, что они и пользуются. Вышел на, казалось бы, встреча, да, законная. Причем я-то, кстати говоря, я не выходила на встречу. Я в понедельник, 20 числа, я всю ночь на наблюдении работала, по участкам помогала, да, людям в штабе. И, соответственно, я вернулась только, причем мне еще нужно было в Мосгордуму съездить, и я вернулась домой в 12 часов дня и легла спать. Я просто физически не могла присутствовать 20-го. Когда Думу оцепили, я предполагала, что это как раз, чтобы препятствовать, да, моему походу 25 числа. То есть я ни 20-го, ни 25-го не была. Тем не менее, меня точно так же, как и всех, ловят. Поэтому я и считаю, что это за нашу такую позицию, такое своеобразное давление, чтобы партия отстала и признала выборы. Но с другой стороны, вы говорите о том, что партия не признает итогов электронного голосования. С другой стороны, с одной стороны, мы видим митинги, встречи с депутатами, назовем их так, которые проходят в центре Москвы, давление силовиков на участников этих мероприятий. С другой стороны, мы видим Геннадия Зюганова на встрече с Владимиром Путиным, который, насколько мы понимаем, ни словом не обмолвился об электронном голосовании и о том, что партия этих итогов не признает. Как это понимать? Обмолвился. Не читайте заголовки, смотрите саму трансляцию и увидите, что именно Геннадий Зюганов единственный на этой встрече как раз и сказал и про электронное голосование, и про трехдневное голосование. Пользуясь этой встречей, он сказал и о том, что страна наша вымирает сумасшедшими темпами. Он сказал о том, что нужно отменять пенсионную реформу. Заголовки провластных СМИ, они, конечно, направлены как раз-таки на то, чтобы люди отвернулись и подумали: ох, какая КПРФ плохая, Зюганов плохой. А на самом деле все не так. Я специально, увидев эти комментарии, которые и у меня на страничке стали появляться, я включила специально трансляцию, прослушала все внимательно, и дифирамбы я там услышала от всех лидеров партий, фракций, кроме Геннадия Андреевича, который реально тактично, да, сдержанно, но тем не менее он сказал о всех проблемах, в том числе и о репрессиях, о том, что сын иркутского губернатора Левченко находится в СИЗО. Да? То есть он очень много всего именно такого проблемного на самом деле сказал. В том числе и про электронное голосование, и про трехдневное. Тут другой момент, что мы с вами это изменить
у нас с вами сил не хватает, да, но то, что он это говорит, то, что московское отделение КПРФ сейчас подает в суды как раз-таки, чтобы отменить итоги электронного голосования, то есть это все есть, это все факт. Мгм. А скажите, при этом поддерживает ли центральный аппарат коммунистической партии действия членов партии именно в части организации встреч с депутатами, протестов в центре Москвы? Обсуждается ли это как-то между вами? Ну, не конкретно вами, вы все-таки не успели ни на одну из акций, но так или иначе. Поддерживается ли и самим Зюгановым, и центральным аппаратом этот формат проведения встречи с депутатами и вообще последние действия кандидатов, избранных депутатов от коммунистической партии? Ну, насколько мне известно, 25 числа Геннадий Андреевич лично собирался присутствовать на Пушкинской площади. Он об этом говорил, то есть это все вот транслировалось, то есть все его реально ждали. И буквально в последний момент была назначена вот встреча, ну, как мне сказали, да, что встреча вот с президентом назначена именно на 14 часов. Но мы, естественно, все понимаем, то есть для чего это сделано, ну, догадываемся, да, по крайней мере, то есть чтобы он туда не пошел. Учитывая тот факт, что все равно даже без него на встрече выступал Кашин, да, соответственно, это как раз высшее руководство КПРФ, соответственно, можно сделать вывод, что и высшее руководство КПРФ поддерживает это. Хотите так? Хотите так, уберем переголосование, будем выдавать вам в 23 То есть часа. в других регионах переголосования не было, и в этом дело? Не было. Не было. Они могут это сделать, они отказались. А мы настояли, я настоял, я уговорил техническую группу. Секретарь Генсовета партии Андрей Турчак. Только что разговаривал с председателем партии Дмитрием Анатольевичем Медведевым. Он приболел, у него сильный кашель, он не смог сегодня быть вместе с нами. Но он просил всем вам передать огромные слова благодарности. В Москве в Думу прошла только партия Собянина. Никаких сюрпризов. В отличие от позапрошлогодних выборов в Мосгордуме. В Москве были выборы необычные. Впервые масштабно прошло дистанционное электронное голосование, которое выдержало все испытания технологические, DOS-атаки и показало свою надежность. Хотите так? Хотите так, уберем переголосование, будем выдавать вам в 23 То есть часа. в других регионах переголосования не было, и в этом дело? Не было. Не было. Они могут это сделать, они отказались. А мы настояли, я настоял, я уговорил техническую группу.